В нашей жизни нередкие трагические происшествия, которые происходят из-за халатности, недосмотра, легкомыслия. Рано утром 12 февраля такое происшествие случилось в одном из гаражей в районе автобазы. Прокомментируйте, пожалуйста, происшедшее. Значит, 12 февраля этого года в 4 часа поступил вызов на пункт связи части о произошедшем взрыве в гаражах. В районе автобазы номер 5 на место пожара выехал дежурный караул в составе двух отделений. По прибытию была установлена следующая обстановка: взрыв. В результате взрыва были вынесены дверные проемы из троих гаражей, вот. и обрушенные стены и перекрытия. Причиной пожара в данном случае послужило неосторожное обращение с огнем владельца одного из гаражей, который находится сейчас в тяжелом состоянии в больнице. С последующим взрывом, предполагаем так, что мы будем выяснять еще, с последующим взрывом паров бензина, который находился в большом количестве в гараже. Согласно правилам пожарной безопасности для индивидуальных гаражей, в гаражах разрешается, то есть допускается хранение 20 литров бензина и 5 литров масла. Здесь же в данном случае хранилось, ну пока не выяснили, ну по крайней мере больше полтонны бензина в гараже. Это в наше время, в которое нет, транспорт везде стоит, человека столько хранится бензина. Спрашивается, откуда у него этот бензин и зачем. Просьба ко всем гражданам города Комсомольска не допускать хранения бензина и легковоспламеняющихся веществ в своих индивидуальных гаражах. Видите, к чему это все приводит.